сотрудниками следственного управления МВД сегодня задержан глава управления НАК «Нефтегаз Украины» Евгений Бакулин. Только по, тр... по трем расследуемым эпизодам, которыми оперирует наша следственная группа, мы видим ориентировочный ущерб для государства около 4 миллиардов долларов США. Есть основания полагать, что это далеко не все схемы, которые вызывает у нас вопросы. И есть основания полагать, что сумма, которая будет, сумма ущерба, которую мы видим, будет просто катастрофической. Есть основания полагать, что у нас будут здесь названы имена и фамилии очень известных людей, как из прошлого политикума, так и из действующего. Я хочу отдельно заявить и предупредить всех тех, кто пытается давить следствие и пытается воздействовать на этот процесс, что буду жестко реагировать на это, в том числе в публичной сфере, для того, чтобы не допускать политического воздействия на процесс расследования этого резонансного дела.